Добрый вечер, пани. Добрый. О чем беседуете здесь, гарная девчина? С россиянами только о наших взаимоотношениях. Бывших, настоящих, будущих, о войне, о политике и так далее. Ну, давайте побеседуем. Что Какие вопросы, может, есть у вас? Давайте, как вы считаете, Россия хочет мира? Да, Путин же заявляет каждый день почти. Ну так вот, Трамп предлагает снова встретиться. Зеленский согласен. А Путин? Ну, Путин даже приглашает его в Москву на А что, Москва капитулирует? Нет. А почему тогда соглашение подписывать в Москве? Вы же победители должны, наверное, в Киеве подписать. Это соглашение. Это будет для Путина знак победы, наверное, скорее. Вот представляете? Ну, прежде чем там в Киеве подписывать, его надо тогда занять. А мы не хотим. А этого. зачем занимать? Мы же подписываем мирное соглашение, да. договоримся. Вы же мирно-то не дадите Киев. Так, если, если вы это не понимаете, зачем тогда не Зеленский разрушать... поедет в Москву? Мы не хотим разрушать Киев. А зачем тогда Путин при... приглашает Зеленского, если вы так рассуждаете? Ну, потому что Зеленский, как говорится... Он худшем, хочет у Зеленского, поэтому... наверное, да? Зеленский в худшем положении, поэтому он... Каком он в худшем? каком он худшем? В каком он худшем? Он не ну, в худшем. Пока Россия вперед двигается. Куда вы двигаетесь? Ну, вперед. Зеленский территорию теряет. Вперед только ногами, я согласен. Теряет территорию. То мы потеряли? Сегодня два населенных пункта. Мы? Даже, Какие да? населенные пункты? Ну, вы это слушаете ну, уже четвертый год. И от этого да. ничего не меняется. Населенные пункты, они... Сегодня, может быть, вы их там заняли. Завтра вас оттуда выгнали. И вот так да оно нет, все. Из какого пункта нас выгнали? Ой, там много там сейчас за последнее да, время населенные да, пункты. Какие? Вас Какие... Будет, ну, давайте будет, я проверю. Вы думаете, я помню? Я не давайте, из Донецкой проверю. области. Проверю. Давайте я вам сейчас скажу. Давайте. Какие? Какие населенные пункты ЗСУ освободили за последние две недели? Удачно, я в Донецкой области освободили, например, вот. Пустое зашли село. М? Пустое село зашли. Пустое зашли, ну. Да, да. Пустое, да. Освоенный а освоенный. вы э, смотрите, вот в августе по состоянию на 25 августа украинские подразделения освободили из под российской оккупации село Новомихайловка. Михайловка. А в общем сложности на, на, на август месяц, 10 населенных пунктов за неделю освободили. Так что особые, вы понимаете? То есть вы за какие-то села ложите своих тысячи людей каждый день? А, а нет у вас. Не данные, тысячи. Откуда у вас данные? Наши официальные данные. Это подтвердили. Это Или подтверждают российские? все источники, в том числе и зарубежные. А -а -а. Да. Он. Есть сайты, да, которые нейтральный сайт зарубежный, который Орекс. Который считает Можем. потери нашей и вашей техники и живой силы. Вот зайдите а туда и посмотрите. как считает? Скажите мне, пожалуйста. Э -э Орекс, по-моему. Как мой, он сказать. считает? Можете сказать? Что? Почему-то наши 6 тысяч вам трупов привозят, а вы нам отдаете 149 сил. Сайт Орекс потери. Это так У стали? вас не откроется. У вас не откроется. Орукс, Орукс на английском. О рук. А, фуруска, о рук, да. Откуда они? Откуда они? Это нейтральный, нейтральный сад, который подсчитывает. Подсчитывает. Да, из-за границы. А что, за граница, вам враг, что ли? Опираясь на ваши данные. Да, с украинской стороны, по данным, о потери в три раза ниже. Понятно. И в технике. Это только в технике. Это я знаю про Ну, все... это. почему не едет в Москву? Россия потеряла почти 16 тысяч единиц техники в Украине. Это еще в 2004 году, вот я смотрю данные. Понимаете? Вот так. А сколько ваших потеряла, они говорят? Наши в три раза меньше, я же вам сказал. Ну и ладно, ну, так хоро, наша хоро, Минобороны хоро. каждый день показывают ваши хоро, потери. Так хорошо, вот. я вам верю. Каждый день тысяча. 28. Так за, зачем почему, вы? Почему, зачем, опасаюсь, почему вы приветствуете, что ваша молодежь умирает за какие-то деревни? Зачем вам это? У вас же она большая страна. За за свою У вас да, же большая страна, великая страна, много очень территорий. Зачем вам эти деревни? Но мы за нее и умираем, чтобы она меньше не стала. А вам что, мало территорий? Нет, нам территории хватает. Но мы не позволим на нашей территории нацистам и бандамить. Каким нацистам? Вас что? Нет нацистов? Конечно, нет. А где это? Кто где? это подтвердил, Азов. что у нас есть нацисты? Когда, Азов, были, когда были нацисты немецкие? Когда были нацисты немецкие, против них была антигитлерская коалиция. А сейчас что-то да. против, антирашистская коалиция. Скорее, это а, вы, нацисты, нет. напали на нет, соседей это... своих и убиваете их. Кто нацист? А, а, а напали это почему? По какой причине? Какая разница? Вы и есть нацисты. Вы пришли, украинцы. Здравствуйте. А, Меделяк. то есть вы хотите оправдания? А, то есть за москаляку вы готовы всех да, украинцев убить? Я не хочу быть. Не хочу быть. А вы минерок, за это? Не минерок, потому минерок. что кто-то один кричал, что вы быть? готовы всех украинцев убить, да? Да. да. Ой, дед, а слушай ты сегодня людей? таблетки принимал? Людей зачем убивать? Таблетки принимал людей? сегодня, скажи честно. Зачем людей сжигаете в Одессе живем? Зачем? Вот за этим мы. Это и ваши нацисты. Это, было, это ваши нацисты, нацисты сожгли. Не было. Это ваши нацисты не сожгли, были. которые там были, да. Да, наши. да. Ну, так а это... кто же еще? А Америка что? Ли? Ли? А, ложим, а Крым а? кто захватил? Крым кто захватил? Крым Донбасс кто не... захватил? Крым захватили крымчане. Не крымчане, а Россия. Понятно? А потом пришли в Одессу, хотели Одессу захватить. Не получилось. Одесситы вышли и дали вашим нацистам по зубам. А ваши нацисты подготовили коктейли Молотова и сами себя сожгли. Заодно и пострадали невинные люди. Понятно, дед, тебе? Россия это фашистское государство, которое напал на своих соседей. В 2014 году захватили Крым, устроили кровавую бойню на Донбассе, а потом пошли в Одессу и пытались захватить Одессу. А когда Одесситы вышли на улицы, чтобы выгнать русских нацистов и сепаратистов, то сепаратисты поняли, что дальше им уже там нечего делать и подожгли Дом профсоюзов. Тебе понятно? Твои русские нацисты возле Дома профсоюза в Одессе два месяца находились там и подожгли Дом профсоюза. Да-да-да, так что не смейся ты мне, а таблетки меняй, меняй, дед, срочно. Иди, пожалуйста, сожри селедочку. Профессор Преображенский сказал, что сразу полегчает, когда Шариков кушает селедочку. Так что, дедушка, Селедочку покушай, пожалуйста, и меняй таблетки. Срочно, пожалуйста, а то будет плохо. Там, глядишь, и шизофрения уже не за горами. Давай, я даже на тебя не обижаюсь.